доволен ребятами, очень доволен игрой сегодня. Не только счетом. Кстати, мы давно не забивали и три мяча, но мы три раза забивали. Сейчас и на ноль сыграли, и показали очень добротную, хорошую игру в плане и ведения игры, контроля мяча, в плане создания голевых ситуаций, реализации голевых ситуаций. И еще создали достаточно голевых ситуаций, которые еще можно было счет увеличить. Поэтому я только благодарен футболистам, которые сейчас растут от игры к игре. Это меня очень радует. Ваша команда сегодня прекрасно играла в прессинге и также прекрасно уходила от этого прессинга. Может быть, поделитесь секретом, как удается достичь такого. Это наши внутренние вопросы, поэтому это наш процесс, который, в принципе, я требую. Вы, наверное, заметили, что сегодня впервые у нас было 18 человек заявки. И все-таки погодные условия тоже сопутствовали хорошему движению. И футболисты, естественно, работают и набирают физические кондиции от игры к игре и от тренировки к тренировке. Спасибо, удачи.